Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу. «Січас». я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Роман Світан, полковник запасу збройних сил України, військовий льотчик інструктор Роман Григорович. Вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм Роман Григорович. Традиційно для наших глядачів зазначаю час та дату запису цього стріму: 16.15 за київським часом. 23 серпня. У нас п'ятниця на календарі новин надзвичайно багато, як і сьогодні, так і за увесь тиждень. І будемо усе це аналізувати. Хочу почати нашу сьогоднішню розмову із того, що 22 серпня третя штурмова бригада офіційно заявила про те, що наступає на Харківщині. Зазначили бійці. Повертаємо території співвідношення сил на полі бою, говорять 2,5 до 1 на користь ворога, плюс ворожі сили підтримки. Але от командир бригади, полковник Андрій Білецький, говорить про те, що головна задача операція була збити наступальний потенціал 20-ї армії РФ. І на дану хвилину, коли з'явився цей пост у телеграм-каналі, цю задачу виконано. Як прокоментуєте події, які почалися на фронті на Харківщині? Белецкого знаю с 2014 -го года, еще с Мариуполя, толковый командир, такой серьезный комбриг, и бригада у него молодцы, красавцы. Ребята выполняют боевые задачи последние несколько лет. Впереди планеты всей. Сарказм, конечно, но тем не менее, с большим положительным отношением к этой бригаде те действия, которые они провели сейчас, это наступательные, контрнаступательные действия, чуть севернее Макеевки, это Луганская область, а говорят о Харьковщине, но это Луганский фронт, то есть это часть уже Харьковской области, севернее Макеевки, в сторону Купенска и действия этой бригады, причем в видеопотоке, за что им очень большое спасибо. Почему? Потому что нам сейчас нужны эти кадры. Нам нужны кадры наступательные, положительных контрнаступательных действий. Нам нужен этот контент для наших граждан, для Украины в этом смысле. Да и для наших людей, для наших стран, которые нам помогают, то есть для наших партнеров. И такой положительный контент дает, конечно, уверенность в дальнейших действиях наступательных по освобождению нашей страны. Выполнили задачу, действительно сковали там по некоторым направлениям, сковали 20 части часть 20-й армии, которые разворачивались для охвата Макеевки с севера-северо-востока. Севера И выполни, выполнен такой марш-бросок, довольно-таки неплохой. От достаточно большое количество россиян. Причем вот здесь правильно вы сказали в соотношении. То есть у нас мы у нас меньше в два с половиной раза в два в два с половиной три раза меньше было сил средств. и Тем не менее, третья бригада выполнила поставленную задачу. Ну на на высоком уровне. Молодцы. Спасибо. Стосовно розвитку подій в Курській області того котла е, тактичного, про який ми з вами говорили у вівторок. Е, що можемо станом на п'ятницю вже констатувати? Продвіження йде. Ми виходимо вже на сім. Росіяни сильно спротивляються, не хочуть в плен супротивляються бої йдуть по цьому направлению. В основному в районі Корінєва це якраз направлення на рильськ, ксиму. В этот треугольник пытаемся их загнать, в треугольник теткина Коренева Суджа. Большая часть россиян пока еще там находится, не выскочили, хотя пытаются выскочить, не выскочили. Скорее всего, мы их прижмем в конце концов к сейму, и им придется переплывать уже без техники. Ну, кто как научился, кролям брасам по собачьи, но, я думаю, часть несколько сотен. Російських бойовиків в плен, ми возьмемо Це дітей. Работа на нісикані сьогодні. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко написав своєму телеграм-каналі про те, що щонайменше сім вибухів пролунали в окупованому Маріуполі. Попередньо були уражені системи ППО в трикутнику Маріуполь Нікольське Мангуш. Що це дає? Это система противовоздушной обороны, которая прикрывает, ну, с одной стороны Мариуполь, а с другой стороны у них задача стоит прикрыть сухопутный коридор, железнодорожную ветку, которую они запустили, и четыре полосы автомобильных, автомобильной ветки, как раз, которая соединяет Россию с Крымом, только уже по суходолу. ПВО сначала от минусового ЦПО. Надеюсь, что в ближайшее время пойдут ракеты и по железнодорожному мосту через реку Кальмиус. Это единственный мост, который дает возможность железной дороге работать с Ростова на Мариуполь. Ну и если возникнет такая возможность, то, конечно, и по МИУСу, то есть по железнодорожному мосту через МИУС. Это уже под Таганрогом но это российская территория. Потому, я думаю, это пока мы видим только начало самой операции по уничтожению российских механизмов переброски войск, техники по железной дороге. Роман Григорович, з 31 липня фактично місяць ще не закінчився, але збройні сили вже атакували шість аеродромів Росії, і відбулося знищення як і авіабомб, літаків, техніки. Ми бачимо, що це продовжує набирати оберти. Коротенька ретроспектива для наших глядачів. Отже, 31 липня аеродром Халіно був вражений, ураження складу БК та військової техніки, 4 серпня Морозовськ, там десятки або навіть. Сотні за різними оцінками фабів та кабів ракет повітря. Повітря було знищено, і знищений су 34 9 серпня, аеродром ліпецьк 2 детонували склади з БК, де зберігалося за різними даними до 700 карбованих авіабомб. 14 серпня. Аеродром Борисоглєбськ уражена техноексплуатаційна частина та стоянка літаків. 13-16 серпня аеродрому Саваслейка, за даними ГУР, був знищений Міг-31 і два літаки Іл-76. Ну і 22 серпня – це аеродром Маринівка. Уражено склад із авіаційним озброєнням. Ну і чекаємо ми на підтвердження втрати щодо авіації, тому що там базувалися Су-34 і Су-24 які про які вже результати ось цих атак можемо говорити за місяць. Ще був удар за те ж саме время по Балтимору, по Вороніському аеродрому, так же було було пораження аеродром технічного обладнання. Росіяни використовують около 40 аеродромів в транзитно-ремічної області з Україною, 40 аеродромів, де там на глибину до 600-700 км, і считать до до Энгица. Примерно. Ну, аэродромы базовые, аэродромы подскока, оперативные аэродромы около 40. Потому для нас очень важно уничтожить большее количество и, и техники, аэродромно-технического оборудования, складов, ГСМ. Ну, основное это, конечно, самолеты, то есть носители тех систем, которые россияне используют, дальних систем поражения, которые россияне используют запуская с этих самолетов. Удары довольно-таки неплохие, то есть и, во-первых, за короткое время было поражено, ну, практически там, ну, не, больше полдесятка, там, все, семь аэродромов. Это, это неплохой результат. Вопрос в количестве беспилотников. Пока еще мало. Дело в том, что для того, чтобы накрыть, допустим, аэродром полностью весь, для этого надо ну, под сотню беспилотников, либо заход с, десятка, с десяток, может быть, до полутора десятков ракет типа М-39А1 с кассетными боеприпасами. Тогда можно говорить о том, что аэродром накроется. Кассетники тоже выполняют определенную задачу, в основном повреждая, может не уничтожая, но повреждая практически все, что находится на летном поле. Пока нам не дают возможности работать дальними средствами поражения ракетами, ракетами американцы, ну, работаем своими беспилотниками. Небольшим количеством, потому можно говорить, что поражение пока еще недостаточное, но тем не менее, лиха беда начала. Я думаю, если будет достаточное количество финансирования, если Министерство обороны начнет работать в нужном режиме, То количество безпілотників, які можуть іти на ці 40 аеродрому, вона увілічиться. Роман Григорович, стосовно міг 31 К, який був знищений на Саваслійці, дані по таких літаках на початок повномасштабного вторгнення були, що Росія їх має 12. оскільки один знищений, так само. Раніше говорили про те, що один вже міг був знищений, тобто їх лишається 10. І так само, за даними експертів, ще п'ять таких мігів вони були пошкоджені. Тобто, фактично, половина авіапарку Міг 31К вона знищена. Але е, погана новина, от експерти говорять про те, що Росія має потужності для того, щоб поновлювати їх авіапарк, е, відремонтувати пошкоджені літаки. І... Сбудовать два новых. со сколько по часу займая Ну, э, вывели из строя и, пов... и, вернее, повредили, и уничтожили. Немножко разное э, это понятие. Э, уничтожить это все. Самолет не, подве... не, не подвержен восстановлению. Значит, можно его отминусовать. Россияне действительно имели эскадрилью МиГ-31К для подъема кинжалов. Эскадрилья 12 самолетов. Два самолета было уничтожено полностью. Вот последний, э, это последний раз. На, на Саваслейке выведены из строя самолеты. Пусть даже половина эскадрильи, там звено, допустим, 4 самолета, в зависимости от повреждений. Но однозначно до проведения работ по устранению недостатков, регламентных работ, до проведения испытательных полетов, а может быть, и пропуск через уже авиационные, авиационные заводы. Это тоже возможно, то есть в зависимости от поражения, Эти, этих самолетов мы в ближайшее время не увидим. Но надо понимать, что у россиян осталось как минимум минимум звено э, самолетов. То есть, 4 миг-31К могут поднять воздух, 4 ракеты, такие, кинжалы, да. и э, практически никуда не делась проблема. Поэтому нам для того, чтобы полностью отминусовать возможность запуска кинжалом, нам надо отминусовать все российские МиГ-31К. То есть оставшиеся, по крайней мере, надо за ними погоняться. И это даст возможность нам легче вздохнуть. Почему? Потому что кинжал это самая, ну, из всех ракет, которые сейчас используются по Украине россиянами, это самая опасная ракета. Дальность 2000 километров, это значит, она прошить может всю нашу страну попасть, а КВО небольшое, несколько метров, круговое вероятно отклонение. Это значит, может попасть в любой практически, в, любой узел, в любой объект, который будет внесен в мозги этой ракеты. Поэтому очень, очень важно, конечно, уничтожить сами оставшиеся самолеты. Восстановить, еще раз повторюсь, восстанавливание, восстановление, оно будет длиться несколько недель, а то и месяцев. Производить они их уже не могут. МиГ-31 они в полном объеме уже не могут производить. Но у них несколько десятков этих самолетов еще есть. Они могут, в принципе, их перевести из, то есть в разряд подъема кинжала. То есть они могут подготовить. У них еще была программа Ту-22М3 использовать также для подъема кинжалов. Там, по-моему, три самолета они уже подготовили в свое время, но еще ни разу не использовали. Стосовно Маринівки в Волгоградській області, з тих зараз супутникових знімків, з тих відеоматеріалів та фото, які з'являються зараз у медіа, експерти роблять висновок про те, що аеродром в Маринівці він зруйнований повністю. Чи будуть, як гадаєте, його відновлювати і наскільки швидким це відновлення може бути? Ну, уничтожить аэродром невозможно полностью дальними средствами поражения. Ну, просто невозможно, потому что полосу для того, чтобы вскрыть аэродром, это в основном полоса. Все, так сказать, надстройки, постройки на аэродроме, они мобильно, они меняются, там несколько стационарных есть, но они очень быстро восстанавливаются. Это небольшая проблема а полосу вскрыть. Для этого надо заход эскадрильи бомбардировщиков непосредственно на полосу и сброс свободно падающих авиабортов, да? причем бетонобойных, отдавал так называемых. И, и такой, такой у нас опции на данный момент нет. Ну, то есть сейчас мы это сделать не можем, потому вряд ли можно говорить о том, что мы уничтожили аэродром полоса аэродромная работает, то есть, вернее, может работать, и, в принципе, они его восстановят. Но то, что было уничтожено, большое количество, большое количество боеприпасов, техники, кабов, систем планирования для авиационных бомб. То есть вот это большой такой положительный момент. Плюс после вторичного взрыва, скорее всего, были повреждены и самолеты. Они, хотя это Мариновка, она находит, на ней находятся самолеты в основном в бункерах, ну то есть там закрытые помещения, то как минимум два, два самолета было повреждено. Поэтому э, вряд ли там повредило, повредили большое количество э, самолетов, так как э, в, э, в, в укрытиях. Но, по крайней мере, вот, два было отминусовано. Там работать еще и работать. Туда надо ходить, конечно, не беспилотниками, а ракетами. То есть нам надо... Получить джазмы и такого рода аэродромы, как Мариновка, расстреливать именно ракетами джазм с F-16, дальность под 900 километров. Wall Street Journal пише про те, що українські дронові атаки можуть змусити Росію забрати літаки і ППО подалі від фронту? Чи погоджуєтеся ви з таким висновком? І якщо так, якщо перебазовуватимуть літаки, перебазовуватимуть ППО подалі в тил, наскільки суттєво це зменшить кількість запусків плануючих авіабомб? Тут зависит от того, чем мы будем все-таки бить. Дело в том, что если разрешат, вернее, если нам дадут поставят джазмы для F-16, я уже не говорил, и мы будем работать джазмами туда, то тогда Россия нам придется уходить на дальность больше тысячи километров, а это даст возможность нам чуть выдохнуть. Почему? Потому что подлетное время увеличится, там чуть ли не до часа. В одну сторону у российских самолетов радиусы боевые больше тысячи километров, то есть долететь они долетят, но время подлетное будет, конечно, большое. Максимум они смогут вы, выполнить там пару заправок в течение летного дня, то есть два полета вместо пяти, которые они могут выполнить, в принципе, сейчас с короткого расстояния. Когда, ну только это после того, как мы получим джазмы и будем работать по этим аэродромам. Пока, пока по крайней мере этого не видно. А беспилотники, ну, все-таки беспилотники это хорошая цель. Россияне, может, и отведут часть самолетов на дальность больше 300 километров рассчитывая на то, что нам, наверное, разрешат когда-то бить теми же атакамсами дальность 300 километров, то есть они за 300 километров перебросят, беспилотники наши могут идти там и на 500, и на 600 километров, на 700 километров, но беспилотник хорошая цель. Я думаю, россияне перебросят свои самолеты за 300 километров, в себя от атакамсов, а от беспилотников прикроются ПВО, система противовоздушной обороны она может на 100% быть эффективная против любого беспилотника. Поэтому, я думаю, именно таким механизмом россияне будут прикрываться, пока мы не получим джазмы и пока нам не разрешат ими работать. Супутникові знімки Planet Labs за 23 серпня показують, що під час удару збройних сил України по порту Кавказ у Керченській протоці було знищено пором та ушкоджено кілька невеликих суден, які стояли неподалік. Так само супутник зафіксував пошкоджену інфраструктуру, зокрема ураження частину залізничного полотна, яке веде до води. Ну і 23 серпня Керчинська переправа вона закрита і за. Даними інформаційних пабліків, не залишатиметься такою до завершення робіт із усунення наслідків. Потоплення і ураження цього порому, що означає і як може вплинути на хід подій? Це найбільший пором железнодорожний був у Росіян, останній, який не був ще. Тобто вы вони вивели з строїм ударом, скоріше ракета Нептун, і затопили. Там находилось около 30 железнодорожных цистерн с топливом. Они хорошо горели, все это прекрасно видели. естественно, повредили в том числе и пути, которые, по которым могли загружаться эти паромы. Это, можно сказать, удар по одному из Керченских мостов. Паромная переправа – это третий Керченский мост, если можно его так назвать, так как паромной переправа перебрасывалось большое количество железнодорожной, железнодорожных вагонов, цистерн и техники, военной техники в том числе в этих вагонах. Потому вывели из строя, уже можно говорить о том, что вывели из строя третий Керченский мост, Кер, Керченскую паромную переправу. А добивать надо, да, это, это, это вторые уже, второе действие, которое должно быть, надо уничтожать сам, сам, саму пристань, так называется, называется дебаркатор то есть пристань со стороны Тамани, пристань со стороны, со стороны Крымского полуострова в районе Керчи. И тогда можно будет полностью поставить крест на этом третьем Керченском мосту. Роман Грохорович, Після та ще й до появи в Україні в 16 піднялася проблема. А хто ж буде керувати цим? F-16, проблема підготовки персоналу, і тоді, вже власне, як до появи, так і вже після появи. З'являлися інформаційні повідомлення, де ветерани, відставні пілоти вони говорили про те, що готові сісти за штурвали в 16 прилетіти в Україну і виконувати бойові завдання. Да-да-да, отже, голос Америки нещодавно зняв великий матеріал, де розглядає взагалі усю можливість відставних пілотів, які би брали участь в за штурма штурвалами F-16, виконуючи бойові завдання в Україні. І виявляється, що не все так просто: від різного роду якихось законодавчих проблем до того, що кваліфікація деяких відставних пілотів, вона може ну зараз під ті бойові завдання, які зараз потрібно виконувати, не підпадати. Як ви прокоментуєте, наскільки це справді складне питання, якщо брати правову і військову частину, якщо буде достатня кількість знову ж таки тих, хто зголоситься це робити? Это абсолютно несложное решение нашей проблемы по недостатке пилотов. Абсолютно несложное. Причем оно могло быть вообще основным. Только для этого, для того чтобы отставные пилоты могли выполнять боевые задачи в нашем небе. Для этого нужны разрешения их правительства. Там есть определенная система сертификации, и вот летчики не, не будут, вернее, не захотят терять сертификаты на выполнение задач на F-16, и из-за этого, то, ну, там есть свои еще законодательные некоторые нюансы, без разрешения или даже приглашения правительства этих стран, летчики которых изъявили бы желание выполнять боевые задачи у нас, без этого летчики выполнять их не будут. Потому это работа, которая должна вестись нашими дипломатами для того, чтобы решить эту, эту проблему. Но у нас все равно упирается в решение Белого дома Байдена. То есть, если администрация Белого дома даст разрешение, даст возможность летчикам летать, у нас, поверьте, будет летчиков намного больше, чем самолета. Очередь выстроится. У нас есть хорошая площадка правовое поле под такого рода деятельность. У нас есть интернациональный легион, в который могут записаться летные составы. В принципе, они уже на правах военнослужащих вооруженных сил Украины будут выполнять эти боевые задачи на самолетах F-16. Не вижу здесь абсолютно никакой проблемы, а бы была политическая воля. Ще одна цікава тема, яку хочу з вами обговорити. Нещодавно видання Forbes написало про те, що Росія вдосконалює свої дрони, і, от зокрема, вперше застосувала на фронті дрони, які нечутливі до радіоелектронної боротьби засобів радіоелектронної боротьби. Ці дрони мають волоконно-оптичне управління. Наскільки це серйозний виклик зараз? Ну, у нас несколько ракет идут по оптоволоконному кабелю, но они же не могут далеко идти. Ну, то есть, это дальность ракеты ну, стандартная до 5 километров. Ну, пусть увеличена это в полтора раза, до 7 километров. Вот эти дальности 10-15 километров нереально. Тянуть за собой кабель, даже оптоволоконный, пусть он легкий, но тем не менее, это порывы ветра порвать то есть, тяжело, тем более... Поэтому я думаю, уже эти темы, они уже запущены. То есть дальность 5-7 километров, она есть один из механизмов, но не основной. Все-таки дальность должна быть у дронов, должна быть километров до 30, до 40. Это такая стандартная дальность, а здесь ни один оптоволоконный кабель не удержит. Это только радио связь, скорее всего, будет приниматься решение все-таки как-то производить дроны именно на радиосвязи. То есть вешать, допустим, подвешивать ретрансляторы гроздями, они могут висеть, увеличивать дальность. То есть в, в эту сторону пойдет. А оптоволокон, оптоволоконные ну, на, на малой дальности, не перспективная тема. Ну, то зараз для наших збройных сил цекую сутевою проблемы на склады, это еще ворог почав просто вот ну, она нет, она э, дело в том, что на дальностях до пяти километров да, это будет проблема с одной стороны, но э, до 5, а реально, допустим, бесперспективная тема развивать ее ну не было никакого смысла. Россияне, скорее всего, попробовали э, как-то. Э, Його ввести в производство, Но они сейчас самі поймут, що она, у нее перспектив нет. Они откажутся. Роман Григорович, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за цікавий огляд у головних тем дня сьогоднішнього і тижня. А загалом, дякую, що знаходять чесно можливість для наших глядачів ділитися своїми думками. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі. До свидання.